Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами Печстрой, Половинкин Константин и Зарецкий Роман. Сегодня мы закончили объект камин, произошла сдача объекта. Вот, еще догорают угли, буквально полчаса назад происходила сдача. Вот, хотим с вами поделиться. Метровый камин, здесь вот, загородный дом в Подмосковье. Вот хотим вам показать. Вот такая вот большая топка, такой помпезный камин большой. Роман, покажите, пожалуйста. Вот. Здесь нет сейчас в данный момент кровли, можно полюбоваться полностью высотой. Высота трубы от нуля порядка 7 метров у нас получилось. Вот такой вот каминчик. Камин. Этот камин еще дополнительная отделка, планируется покраска. Вот. Работы выполнены в течение 2 недель. Там 10-14 дней сроки выполнения, поэтому кому понравится подобный камин, или какие-либо работы, обращайтесь, звоните, мы вам поможем.